Здесь музыка играет, нам этот бит дает понять. Вера в нас не угасает, мы готовы бой принять. Даже если очень трудно, даже если нету сил. Новый день, новое утро, для того, чтобы ты жил. Мы не какие-то другие, нам нет ограничений. Рядом близкие, родные, вместе по течению. Огонь у нас в глазах, сил дает еще шагнуть. И птица счастья в небесах нам указывает путь. Почувствуй силу слова, принимай нашу энергию. Кричим тебе мы снова, давай попытку первую. Не отступай и не сдавайся, а бороться до конца. Надо только улыбаться, есть у каждого душа. Под этим синим небом и под этим ярким солнцем, с попутным теплым ветром и добрым своим сердцем. Вам готовы доказать, нас так просто не сломать. Будем верить и любить, радоваться, продолжать. Шаг за шагом, ближе к своей цели. Расправим наши крылья, за счастьем полетели. Мы правим этим балом, сдавать позиции не будем. Наша стойкость духа, мы сильные по жизни люди. Посмотри, как мир вокруг сияет в ярких красках. Надо лишь поверить, чудеса не только в сказках. Ведь намного легче жить в позитивном мире. Всегда иди навстречу, душу открывай пошире. Не стесняйся и стремись, активнее надо в жизни. Если грустно, улыбнись, выкини дурные мысли. Лови свою удачу, ее держи, не отпускай. Если упал, то значит поднимайся, заново вставай. Oh,
человечество живо одной круговой порукой добра. Вот пока сцепление вот это есть, вот этого добра друг с дружкой на разных территориях Земли и вот так в каком-то действии, то, в общем, я думаю, это кольцо не очень-то разорвешь, этого добра. А когда мы все добровольно согласимся вот так вот, значит, разорваться и не соучаствовать, ну, конечно, да, всякое может быть. Сумки моя не о простом, о том, что каждый день и всем дано. Здоровый ли человек, больной ли, немощный, богатый, бедный, солнце, цветы, дети, и все, что окружает в природе, да, вот то мгновение, о котором вот у Блейка есть, в одно мгновение видеть вечность, огромный мир в зерне песка, в единой горсти бесконечность и небо в чашечке цветка. То есть, ну вот, что рядом. Зачем не надо есть ни на Канар там, ни на какие, и еще куда-нибудь. Если с позиции верующего человека, смысл жизни в чем? Страны воюют, захватывают рынки сбыта, нефтяные месторождения, живут как будто 1000 лет впереди, там 2000 лет. Это может закончиться просто в одну секунду. Не надо человеку так много. И денег этих лишних не надо, и
дворцов не надо, и машин самых-самых не надо. Я могу слушать часами, он как ветер просто шумит в листьях. Просто глаза закрыть и слушать, как эти листья шумят. Как птицы поют. Просто жить по человеческим и по божеским законам. Это, наверное, и смысл. Где-то засыпает в листопаде лето, укрывая наши чувства где-то покрывалом золотого света. Небо засыпает мои строчки снегом. Оно может слишком много неба, превращая все, что было, в небо. Вечер и опять зажжены в сердце свечи, освещая память нашей встречи. Он такой же одинокий вечер. Ты позови меня, любимая, и я обязательно приду. Как лунный свет, легко и нежно тебя коснусь, словно в бреду, и окунусь в тебе безбрежно. Я увлеку тебя с собой. Твой цвет, вдыхая раз за разом, мы станем вновь одной звездой, единым сердцем и экстазом. Где-то улетает то, что было спето, оставляя тень былого цвета. На губах влюбленного поэта. Небо нам роняет звезды сверху слепо, заставляя верить в них нелепо, чтоб потом искать всю жизнь ответа. Вечер без любимых рук сегодня вечер, и согреться в мире больше нечем. Только пламя той прошедшей встречи. Ты знаешь, любимая, сейчас я понял, что каждая наша встреча — это бесценный подарок, который дарит нам судьба. Жизнь начинается со встречи и заканчивается расставанием.
расставанием. Люди, берегите любовь, берегите каждое мгновение, когда вы рядом с любимым.